Наталія Лісневська та її сусідка Валентина Гапонова створили справжній квітковий оазис у центрі Глухова. Біля своєї садиби по вулиці Київській жінки розбили великий квітник, який з весни до осені привертає увагу перехожих різнобарв'ям квітів. Таку красу сусідки підтримують вже 15 років. восповеддания наталья лесневска чуть валя что-то начала садить что-то я вот здесь возле дома начала садить потом стало это все расширяться расширяться более больше территорий заниматься более там друг другу цветы какие-то даем делимся там она мне какой-то я ей какой-то и таким образом она что-то по каталогам выписывала я там что-то выписывала ну, в общем Понравились какие-то цветы, мы обязательно обмениваемся. На клумбе вы можете видеть и розы, и лилии, и лилейники, и ромашки. Много разных цветов, которые начинают цвести, начиная от ранней весны. Вот, например, там дальше у меня белые цветы, которые начинают рано-рано весной цвести. И до поздней осени их как бы сменяют друг друга. Это разные и известные такие, как тюльпаны, розы, лилии, и менее известные, например, Наталія говорить, що між нею та сусідкою Валентиною ніколи не було непорозумінь. Присадибна ділянка поділена між господарками лише умовно. Ні, у нас такого ніколи не було. Ні, сподіваюся, не буде. Ми уживаємося. договариваемся, ну, принимаю где-то какие-то советы, там может быть указания. Тетя Валяна на пенсии, она более больше времени этому уделяет, она как бы живет им. Для нее это силы энергия, здоровье тут же дается. Ну, конечно, много сил и много силы уходит, энергии, но благодаря им она держится, так сказать, в силах. Но ну, а у меня более там дальше он уже отцвел, но в принципе меньше я сил трачу на это потому что кроме, кроме цветника еще есть и другие обязанности и заботы, поэтому как бы меньше силы. Но стараюсь тоже не отставать от соседки. Тоже там разные калы и розы, и ну, разные цветы. Люблю, поддерживаю, как могу. Жінки не планували, що їх подвір'я привертатиме стільки уваги перехожих, але завжди раді гостям, які захочуть помилувати з квітами або зробити фотографію. Ви знаєте, я виросла в в секторі і мене був абикновений забор, да і. И... чувство защищенности и уединения, оно было тогда и оно даже сейчас у меня это чувство. И я, например, люблю, когда все закрыто и чувствовать себя как бы вот во дворе, что никто не смотрит, никто. А по правилам местобудования, не знаю, как правильно сказать, тут не должен быть забор глухой, должен быть вот, ну, вот такой. Поэтому, к сожалению, нам пришлось ее ставить такой. Часто подходит к воротам если собаки нет, могут зайти там во двор, если соседи кто-то из нас во дворе, то просят там зайти, посмотреть. Ну, без проблем, пусть любуются, приходят, смотрят. Так что красота, она как бы радует, пусть для всех это будет радостью и какой-то, я не знаю, добрым таким символом жизни, чего-то такого хорошего.